Вот народ идет. Ну что, народ, красивые водопады? А? Красивые водопады. Ну, если дойдешь, то может быть ничего. Да? Чуть-чуть тяжеловато, а так нормально. Понятно. Я дойду. Вот такая красота. Первый водопад, второй и третий. До третьего далеко идти, не знаете? До третьего? Да. До первого где-то километр. Километр целый? Да. Да. И там еще полкилометра. Остальные, да, будут, которые? Да, два, и второй, третий. Ну ничего страшного. Дойдем. Удачи вам. Спасибо. Вот идем водопадиком. Надо было с утра идти, блин. А я что-то тупанул. Вечером поехал. Ничего страшного, дойдем. 1,5 километра. Пешком херачить. Я сильный, я гордый, но на всю голову ебанутый. Это я. Ой, какая красота начинается. Фух. Вот на речке. Какая речка. Голубая. Это все мое родное. Народ еще идет, идет. А я только туда иду. Дорога прекрасная. Водопады. А что, никак? Не долбануться бы. Такая вот речка горная.